Всем привет! Вы на канале 88 клубков. Это канал по вязанию. Меня зовут Настя. В сегодняшнем видеоролике у меня невероятно гармоничное сочетание цвета, формы и узора изделия. Этот аксессуар никогда не выходит из моды, удобный и функциональный. Просто и подробно покажу, как связать рюкзак крючком. Я использую крючок 4,5 мм и пряжу карамель Дольче. В этом сезоне невероятно популярный цвет, не очень блестящий, но в то же время серебряный. Цвет Милан. 4 мм толщина нити, в 100-метровом мотке 200 грамм. Параметры готового изделия, а также расход материала на него оставляю в описании под этим роликом. Я использую набор из искусственной кожи от фирмы Фермуар. Он имеет оптимальные размеры. Клапан 17,5 на 25,5 сантиметров. Донышко 14 на 26 сантиметров. Готовое изделие получится не тяжелое и в то же время вместительное и аккуратное. Донышко уплотненное с пуклями. Клапан с ручкой и креплением под лямки, у которых регулируемая длина. В комплекте также есть шнур-утяжка и замок, что большая редкость. Они уже входят в комплект набора. Все детали в индивидуальной упаковке, швы ровные и прочные. Набор прекрасно подойдет для воплощения творческих идей, представлен в 3 цветах по оптимальной цене. Ссылку на набор для вас оставляю в описании под этим видео и прикрепляю артикул. У продавца широкий выбор товаров для творчества и рукоделия по приемлемой цене и высокое качество. Первый этап работы – это подготовка донышка, декоративная обвязка и переход на необходимое количество петель. Как точно и без ошибок рассчитать нужное количество петель на ваш рюкзачок, я подробно расскажу. А сейчас вставляю крючок в точку. Это боковая точка с лица на изнанку. Лицо – это там, где у меня пукли. Изнанка, соответственно, другая сторона. С небольшим запасом нити подхватываю рабочую нить и вывожу петлю на лицо. Фиксирую край начала, достаточно свободно вытягиваю петлю и вставляю крючок в следующую точку. Провязываю соединительный стежок. Далее снова вытягиваю петлю для того, чтобы она свободно достала до следующего отверстия. Подхватываю нить и провязываю соединительную. Так у меня 40 отверстий по моему донышку, провязываю до места начала обвязки. У меня остается последняя точка. Вставляя крючок в нее, я подхватываю не рабочую нить, а край начала. И вытягиваю его полностью в последнюю петлю. Подтягиваю петлю с помощью рабочей нити и здесь делаю бесшовное соединение. В первый стежок увожу край начала и возвращаю его наизнанку в исходную точку. Следующим рядом необходимо сделать добавление, для того, чтобы полотно рюкзака не стягивало донышко и не было слишком объемным. Для этого я замеряю по кромке моего донышка размер в сантиметрах. У меня получается 69 сантиметров, округляю до 70. В этом узоре при моей плотности вязания и крючке 4,5 мм 10 столбиков в 10 сантиметрах. Значит, мне нужно выйти на 70 столбиков в круг. Вы можете воспользоваться моим расчетом или сделать свой, связав образец. Итак, я вывожу следующий столбик с помощью рабочей нити
достаточно свободно, чтобы не стягивать край борт донышка. Первый столбик. В эту же точку сразу делаю добавление. Второй столбик. Далее добавки будут располагаться в каждую точку по закруглениям. Здесь и здесь. И через точку по ровной части овала. У меня 40 отверстий. Мне нужно провязать 70 столбиков. Значит, в 30 точек я должна провязать 2 столбика. Следующая точка. Тоже добавление. Я уже наметила для себя, что по закруглениям у меня будут добавки в каждую точку. И так до выхода на прямую. Здесь уже провязано 6 столбиков из 70. Восемь. 10. Еще одна точка. Далее у меня последняя точка закругления. Она находится ровно над пуклей. С одной и с другой стороны симметрично. Здесь сейчас я распускаю последний столбик. Его провяжу, уже закрепляя лямку рюкзака. В верхней части рюкзак крепится на карабины. В нижней части металлическое квадратное крепление. Переворачиваю лямку кверх ногами, прикладываю к основанию, вставляю крючок в предыдущую точку, где только что распустила столбик, и вывязываю столбик уже с лямкой. Готово. И в следующую точку провязываю еще 2 столбика. Таким образом крепиться лямка будет на 3 столбика. Готово. Крепко и надежно. Далее точка без добавления по прямой. 1 столбик в отверстие, снова 2 столбика в одно отверстие. Здесь я чередую. И так до следующей точки, которая находится над пуклей. С зеркальной стороны то же самое. Смотрю, как вверх смотрит мой бегунок, регулирующий длину лямки. Переворачиваю. И здесь точно так же на 3 столбика. По ровной стороне у меня было провязано 5 столбиков без добавлений. По зеркальной будет то же самое. Подхватываю крепление и провязываю 2 столбика в одну точку, закрепляя лямку. И в следующую точку один из столбиков тоже провязываю через крепление лямки. Готово. А добавление уже мимо. Продолжаю вязать по закруглению добавки до противоположной пукли. Потом снова через один и замыкаю круг. Круг замкнулся. У меня в круг необходимые 70 столбиков для моего узора. Уже накреплены лямки. Я их немножко зафиксировала с помощью карабина, чтобы они не мешали во время вязания. Соединение рядов можно делать любым удобным способом, но мне кажется самым удачным следующий вариант. При этом варианте максимально не видно по лицу и по изнанке место соединения. Увожу петлю наизнанку в первую кромочную косу. Вытягиваю ее достаточного размера. Есть 2 способа. В эту петлю продеть моток пряжи или эту петлю набросить на
вязания. Что я пока и делаю. Тяну за рабочую нить, и петля стягивается. Выхожу на следующий ряд. Край начала ввязываю в полотно. Весь последующий узор буду вязать в раскол. Нахожу точку сразу после соединения и раскалываю петлю. Вставляю крючок ровно в центр столбика с лица и слежу, чтобы выходил крючок с центра столбика по изнанке. Подхватываю рабочую нить и формирую первый столбик. Петлю не провязываю, а вставляю крючок в следующий столбик в раскол и вытягиваю вторую петлю. Теперь первую петлю набрасываю на вторую таким легким движением. Готово. Получается, горизонтальная петля обнимает основную петлю. Теперь провязываю воздушную. Это первый столбик узора. Далее вставляю крючок в уже задействованную петлю в раскол, вынимаю петлю на лицо и в следующий столбик в раскол вынимаю петлю на лицо. Первую петлю скользящим движением набрасываю на вторую и провязываю высоту столбика с помощью рабочей нити. Готов второй столбик. Далее то же самое. В текущую петлю в раскол, в следующую новую петлю в раскол, скользящее движение, одна петля накинута на другую и провязываю высоту столбика. 3 столбика узора. И так далее 70 столбиков в круг. Сейчас количество столбиков меняться не будет. Вяжу без добавлений, только по узору. В районе лямки также не игнорирую провязывание узора. В текущую петлю в раскол, далее в петлю, которая крепит лямку, тоже в раскол. Набрасываю одну петлю на другую и провязываю столбик. То же самое делаю и с первой, и со второй лямкой. Стараюсь не затягивать столбики, для того, чтобы просто было провязывать каждый следующий ряд. В конце первого ряда по узору необходимо замкнуть узор. Вставляю крючок в раскол в задействованную петлю, вытягиваю петлю на лицо. Далее вставляю крючок в первую петлю, из которой выходит горизонтальная петля первого столбика, тоже в раскол. Вытаскиваю петлю, набрасываю одну петлю на другую и провязываю последний столбик ряда. Далее соединение рядов. Увожу петлю на изнанку, накидываю ее на вязание и затягиваю. Не затягиваю слишком туго. Если вдруг придется распустить ряд из-за ошибки, этот узелок нужно будет развязать. Следующий ряд, первый столбик после соединения, вставляю крючок в раскол, слежу, чтобы крючок и вышел в центр столбика по изнанке. Подхватываю рабочую нить, следующий столбик в раскол, набрасываю одну петлю на другую и воздушная. Первый столбик следующего ряда готов. Далее все повторяется. В раскол текущий столбик, следующий столбик, петля на петлю и провязываю высоту столбика. Повторяю так до конца ряда, где замыкаю узор и делаю соединение рядов. Вяжу ряд за рядом в количестве 70 столбиков в ряду на необходимую глубину изделия. На 10 ряду
У меня закончился первый моток пряжи. Я оставляю небольшой отрез нити и ввожу новый моток, тоже оставляя небольшой запас. Готово. Подтягиваю край начала и окончания нитей и ввязываю их в полотно. Продолжаю вязать. У меня провязано 25 рядов, 23 сантиметра глубины. Я наметила точки, где буду вывязывать отверстия под утяжку. Хорошенько сложила пополам полотно рюкзака и отцентровала точки, которые маркировала. По передней стенке и по задней стенке, не считая маркированных, у меня 5 петель между маркерами здесь и здесь. До боковой точки 12 петель. Между боковыми двумя 2 петли. Первая, вторая. Тут то же самое 12, 12, 2 и 12. В круговую 70 петель. Теперь перехожу к вязанию ряда, который заложит отверстие по маркированным точкам. Вяжу тем же самым узором до маркера. Провязан последний столбик, следующая петля маркирована. Удаляю маркер. Провязываю достаточно свободно воздушную петлю, не затягиваю ее. Это то отверстие, которое мне нужно под утяжку. Далее я должна вставлять крючок в текущую точку в раскол, но я пропускаю ее и вставляю в следующую точку в раскол. Далее еще одна точка в раскол. Набрасываю первую петлю на вторую и провязываю высоту столбика. Вот такое отверстие у меня образовалось по полотну. Далее продолжаю узор до следующего маркера. На каждом маркере провязываю такое отверстие, пропуская точку и провязывая воздушную между этими точками. В следующем ряду мне нужно провязать дополнительные столбики над воздушными петлями, которые я провязала в прошлом ряду. Продолжаю по узору. Это последний столбик перед отверстием. Далее прокалываю текущий столбик в раскол. В окно отверстия вставляю крючок, набрасываю одну петлю на другую и провязываю столбик. В следующий раз вставляю крючок в отверстие, потом в следующий столбик в раскол, набрасываю одну петлю на другую и провязываю столбик. Вот так аккуратно получается окошко между рядами. Продолжаю по узору, не пропуская это отверстие. Вот снова в раскол, в отверстие, петля на петлю и столбик, в отверстие, в раскол, петля на петлю и столбик. Так до конца ряда. На данном этапе у меня провязано 27 рядов и один ряд над отверстиями под утяжку. Я провязываю еще один ряд по узору и буду переходить к обвязке и пришиванию клапана. Глубина изделия 28 рядов. Это 25 сантиметров. Конец начала ряда на данном этапе по передней стенке изделия. По задней стенке, отцентровав точки относительно лямок и отверстий под утяжку, я наметила
18 петель от маркера до маркера. Это расстояние соответствует размеру клапана. Но по клапану всего 11 отверстий. Покажу, как будем пришивать. Но для начала перехожу на обвязку. Обвязку края буду осуществлять в дальнюю полупетлю. Вставляю крючок, подхватываю рабочую нить и соединительными петлями в каждую последующую дальнюю петлю. Такая обвязка не уплотнит край и сделает его завершенным. Продолжаю до первой маркированной точки. Я почти подошла к маркированной точке и в точку перед ней вставляю крючок за обе дужки, провязываю соединительную также и теперь спускаюсь на ряд ниже в раскол. Сюда тоже провязываю соединительную. Клапан пришьется рядом ниже, будет закреплен надежно и жестко. Здесь удаляю маркер и прикладываю клапан. Следующая точка уже пойдет по клапану и полотну. Вставляю крючок и нахожу следующую точку в раскол на этом же уровне, по этой же высоте ряда. Хорошенько подтягиваю нить и протягиваю ее в отверстие. Здесь натягиваю ее так, чтобы держалось все крепко и надежно. И соединительная. Готово. Далее вставляю крючок и нахожу точку, которая по полотну соответствует этому же расстоянию. Вставляю в раскол и подхватываю рабочую нить. Так по полотну введу крючок тоже 11 раз, сколько отверстий по клапану. Далее то же самое. Нахожу точку и подхватываю нить. К концу ряда пришивания у меня точки должны совпасть с маркированными, чтобы я не стянула клапаном и швом полотно и наоборот, клапан не пошел волной. Теперь делаю переход на полотно в соответствующую точку в глубину ряда. Далее удаляю маркер. В маркированную точку провязываю соединительную. И возвращаюсь к обвязке края за дальнюю полупетлю. Соединительные петли, пока ряд обвязки не замкнется. Последняя петля обвязки — это соединение. Беру одну нить, провязываю соединительную туда и вытягиваю уже укороченную нить с небольшим запасом. Далее в первую петлю и увожу в исходную петлю наизнанку, где можно спрятать край. Я уже установила замок. На полотно он устанавливается с помощью распорок, которые идут в комплекте, на 10,5 рядов ниже верхнего края изделия. В сантиметрах это примерно 10 сантиметров. И отцентровала относительно отверстий под утяжку и донышка изделия. Теперь мне необходимо вставить утяжку. Я вынимаю один край. Здесь очень удобно, что металлические концевики у утяжки. И начинаю вставлять туда-обратно. У меня 8 отверстий. Мой рюкзак готов. Изделие прекрасно держит форму за счет жесткого дна, которое не будет проминаться и провисать, и каркасного клапана. Узор изделия прекрасно подойдет для вязания сумочек разных форм и размеров, будь то сумка тоут, саквояж или даже шопер.
На ваше усмотрение можно вшить подкладу с карманом. Все очень аккуратно и имеет завершенный вид. Напоминаю, все необходимые ссылки на приобретение инструментов и материалов для изготовления такого рюкзачка я оставляю в описании под этим роликом. Подписывайтесь на мой канал и ставьте лайки. Будет много интересных видео. Всем пока!